Доброго времени суток, уважаемые друзья! Рада приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Елена. Сегодня мы посмотрим следующую тему. Что стучит, что гремит, что на порог несется, чем сердце успокоится. Расклад будет без вариантов. Просто выбирайте для себя то, что резонирует. Подумайте сейчас о себе. Настройтесь на карты, смотрите на огонь свечи. Что стучит, что гремит, что на порог несется, чем сердце успокоится. Покажите нам, пожалуйста. Итак, смотрим. Давайте будем брать по 3 карты, да? Что стучит? Что стучит? Что гремит? Что на порог несется? Что на порог несется? Чем сердце успокоится? Итак, что стучит? Смотрим. Туз кубков. Ой, извиняюсь, туз жезлов, десятка монет и умеренность. Но смотрите, что стучит, то есть что скоро придет в вашу жизнь. Очень замечательные карты выпадают, говорят о том, что по тузу жезлов все будет у вас замечательно, хорошо. Это новые какие-то дела, которые вы будете предпринимать в своей жизни. Эти дела будут относиться к семье, может быть, захотите эту семью, да, построить семейные отношения. По умеренности тут уже даже сам ангел-хранитель, да, или некий святой, да, благословляет вас на все ваши деяния. Вы сейчас находитесь в старшем аркане умеренность, да, все хорошо у вас, все ровно, все замечательно. Ну, давайте посмотрим по тузу жезлов. Это что? Что же стучит? Жезлы — это всегда некое действие. Это огонь, это рвение, это стремление, это сила. Что по тузу жезлов? Угу. Ну вот, я же говорю, что у человека, у того, кто смотрит, да, было некое одиночество, и человек, скорее всего, жаждал вот этого туза кубков, жаждал любви, и сейчас он будет предпринимать все шаги, чтобы найти свою половинку, чтобы сделать свою жизнь наполненной семейным счастьем. Что по десятке монет? По десятке монет. Десятка монет — это карта семейного счастья, семейного благополучия. То есть что стучит? Семейное счастье, благополучие, богатство, благоденствие, процветание в семье. Ну что стучит? Посмотрите. Любовь в семье, да? Может, вы захотите семью как-то
уберечь, да, сохранить. Вот девятка жезлов — это некая такая как изгородь, да, которой вы, может быть, закрываетесь от чего-то негативного по дьяволу, да. Любовь к вам стучится в семью, любовь, благополучие, о котором вы мечтали всегда. Все будет замечательно. Если где-то у вас даже было состояние стагнации, было одиночество, то теперь оно уходит. Я думаю, что стучит? Счастье в ваш дом стучит. Счастье, любовь. Так, посмотрим. Здесь про семью. Речь идет про семью. Так, что гремит? Угу. Так, ну что гремит? Смотрите. Опять любовь, да? У нас сегодня все о любви. И колесо фортуны повернется в вашу сторону. Может быть, скорее всего, вы нашли того человека, которого любите. Это может быть мужчина, который проявляется к вам, ухаживает за вами, да? Или вы сам этот мужчина, который сейчас имеет на примете какую-то женщину, проявляется к ней с ухаживанием, с любовью. По колесу фортуны, я так думаю, что все будет хорошо и замечательно. Посмотрите, какие карты, да, то есть мы здесь видим, ну, Богородицу с младенцем, да, ну, это хоть и изображен здесь хлев, да, это библейские мотивы, но все же здесь говорится о неком семейном счастье, да, о рождении детей. Может быть, даже ребенка ждете, да, что-то у вас такое будет, или планируете ребенка завести. Как-то все замечательно, такие карты хорошие тут, хорошая энергетика. Если было раньше шатковалка, да, что-то не получалось или какая-то двойственность была в жизни, то теперь вам говорят, что удача гремит, да, счастье гремит, любовь на порог несется к вам. Итак, оставим колесо фортуны. Дальше посмотрим, что на порог несется. Что на порог несется. Какие замечательные карты. На порог несется к вам домашняя стабильность, домашнее благополучие, праздник, да, может быть, будете какой-то праздник отмечать, запланирован у вас, да. Может быть, этот праздник будет связан с ребенком, да, какие-то мечты ребенка осуществятся, или какой-то успех ждет ваше дитя, да, либо это просто любовь, да, такая, или рождение ребенка. Почему-то мне кажется, что здесь кто-то ждет рождения ребенка, вот честно. Появление ребенка, да, кто-то мечтает об этом, что вот этот ребенок, да, станет настоящим счастьем для дома, наполнит как-то, да, детский смех, да. Вот эти детские энергии наполнят ваш дом счастьем. И по карте Маг это может быть еще, кстати, если по-другому читать, да, это может быть некий мужчина, который, ну, в хорошем смысле не манипулятор, да, а наоборот тот мужчина, который будет добиваться вашей любви, и будет делать предложение вам, чтобы жить под одной крышей, да, ну, как-то развивать ваши отношения. Мужчина такой хороший, интересный маг, очень довольно-таки такой сильный. Может быть, придет для того, чтобы помочь вам с вашим ребенком, да, если у вас есть дитя, либо появление ребенка, как я уже говорила, да, возможно. Но очень сильная энергетика вот исходит от карты Маг. Маг вообще, да, у нас первый аркан, да, это самый сильный, считается, аркан. Вот, так что я думаю, что какая-то здесь прям идет стабильность семейная.
на порог несется семейное счастье, праздник, возможно, появление ребенка, или же какие-то проявления будут, проявления мужчины по магу, да, который будет вот прям напором брать, нахрапом и предлагать совместную жизнь, предлагать вам счастье, комфорт, удобство и так далее. Ну вот так вот на порог несется мужчина с любовью, либо появление ребенка. Дальше, чем сердце успокоится, посмотрим. Ага, вот смотрите, у нас здесь опять же пажик, да, паж монет, королева жезлов и верховная жрица. Чем сердце успокоится? Ну, это вы, да, королева жезлов. И почему-то мне здесь идет так, рядом выпадает верховная жрица, да, что вы, в принципе, возможно, да, занимаетесь практиками духовными, может быть, гадаете или исцеляете, или вы психолог, может быть, медитации практикуете, йогу и так далее. То есть человек, занимающийся эзотерикой. Я так думаю, что если смотреть, например, пажика монет, да, то здесь как бы вот даже ангел уже благословляет вас, да, на то, чтобы от вашей деятельности был какой-то доход, да. Может быть, опять же, карта ребенка, да, может быть, появится ребенок, может быть, ваша работа, духовная практика начнет вам приносить, может быть, не великий, небольшой, но достаточно приятный доход, да. Мне почему-то вот кажется, что когда вот ангел, да, есть в небесах, то он всегда видит ваш какой-то некий запрос, что мне нужна денежка, да, они видят это, и они вам помогают, или мне нужен ребенок, да, я хочу ребенка, они тоже видят этот ваш запрос и тоже вам помогают. То есть я думаю, чем сердце успокоится? Я думаю, что сердце успокоится тем, что вы как человек, имеющий знания, да, имеющий знания, все-таки сможете воплотить свои знания, даже свои желания, да, опираясь на свои знания, воплотить их в реальность. Верховная жрица – это женщина, да, которая в руках держит Торы. Это человек, имеющий знания, да. Здесь посох. Я так думаю, что этот посох и является этой опорой, да, на которую можно опереться. И здесь посох, да, то есть это энергия. Придет некая энергия, некий импульс в вашу жизнь, наполнитесь таким вот огнем, да, силой наполнитесь, такой, может быть, ведьмовской даже немножко, да, пойдете в самореализацию, в бизнес, начнете зарабатывать, возможно, больше, да, возможно, начнете зарабатывать с нуля, может быть, это будет некий такой небольшой доход, но приятный, да. То же самое говорит по карте маг, да, может быть, будете практиками магическими какими-то заниматься, возможно, это вам как бы, да, в семье даст доход, поможет вам каким-то образом. Но вижу, что все хорошо сложится, обязательно все хорошо сложится, потому что вы королева жезлов, вы человек предприимчивый, вы человек пылкий, страстный, харизматичный, яркий, талантливый. И к тому же еще и одаренный. Вы обязательно получите то, о чем просили высшие силы. Так, хорошо. Спасибо за внимание. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Пишите свои комментарии. Мне будет очень интересно их прочитать. Пишите свои отзывы. Для меня это очень важно. Благодарю всех за внимание. Всегда ваша Елена. Пока-пока.